Склонился лист к листу и шелестит. Не бойся ветра, брат мой, вместе с ним, когда пробьет наш час, мы полетим, как искры от костра. Земля горит в пожаре октября, в огне не будет брода. Пусть пляшут языки, о чем жалеть? Власть времени приняв, величие свободы, над бездною кружась, мы будем петь. О, не дрожи, мой брат, над бренным телом! Пусть жертвенный костер пожрет его. Бывает даже лист осенний смелым, когда ему не жаль уж ничего. Гряди, октябрь, безжалостный и грозный, очисти землю золотым огнем и утопи ее в кленовых звездах. Исчезнут в гневе праведном твоем, как в магме раскаленной, гниль и скверна, и мелочности подлой суета. Вождь воинов, твоим заветом верных, с тобою станет вновь земля чиста. Дай нам последний шанс, один из 100. Прах мира, что сгорел, без сожаления, развей во имя нового рождения.